Приветствую всех на моем канале, уважаемые гости, дорогие подписчики, здравствуйте! С вами Оксана Мэджик Таро. Продолжаем с вами цикл старинных гаданий. Сегодняшний расклад называется «Стучит, гремит, на пороге стоит». Мы с вами еще кое-что в начале расклада выложим, чтобы посмотреть ситуацию глубже, конечно же. Ну и не забывайте, что по вопросам индивидуальных консультаций вы можете обратиться, написав мне в личное по номеру WhatsApp, указанному под видео. Также по вопросу обучения на картах Таро. Не забывайте, что запись я веду только через WhatsApp. И никогда никому сама не пишу и ничего не предлагаю. Особенно это касается моих подписчиков в Telegram. Если вам кто-то написал, что-то предложил, это мошенники. И это точно не я. Итак, давайте смотреть. Первое. Ваше текущее состояние. Что видят карты? Ну, здесь идет недостаток энергии. Это может быть, знаете, такое ощущение, что нужно поднабрать ресурсов, подкопить ресурсы. То есть здесь вы считаете, что время действовать еще, может быть, не пришло. Почему? Потому что у вас очень сильное желание, знаете как, сделать какой-то эффектный шаг. Или осуществить какую-то мечту, на которую нужно накопить деньги. То есть, например, здесь речь может идти о желании совершить какую-то крупную покупку, и, соответственно, здесь нужно подкопить, набрать. Да? Также это карта обладания. То есть, соответственно, во-первых, кстати, это карта стабильности, чтобы вы понимали, вот какое ваше состояние на текущий момент. Оно стабильное. Второе. Здесь вы являетесь обладателем неких ресурсов с такой тенденцией их накопления. Да? Для чего? Для того, чтобы реализовать какую-то значимую цель свою. Но здесь есть еще и такой негативный момент. Это, знаете, когда вы зациклены на какой-то ситуации, такие собственнические инстинкты у вас здесь присутствуют. И это как можно эту ситуацию представить как будто вот со стороны, что вы, например, отправляетесь в путешествие, да, и в ожидании своего транспорта вы вот сидите на своем багаже и очень сильно за него беспокоитесь. То есть вот это приблизительно та тема. Вы не хотите выпустить из своих рук какие-то ресурсы или, может быть, какую-то способность, возможность кем-то управлять или контролировать. То есть здесь может быть велика сила желания контролировать кого-то или что-то. И также здесь еще есть такая тема, что вы можете, знаете как, опять же таки возвращаемся к теме багажа и чемоданов, что здесь есть некий чемодан, который уже без ручки. В общем-то, нести тяжело и неудобно, а выбросить жалко. Вы можете считать, что еще не время. Но особо не расстраивайтесь, время все расставит на свои места. Карта сама по себе хорошая, она говорит о практичности, об умении рассчитывать, ну и об умении справляться, в общем-то, по сути, с любой сложной ситуацией. Давайте посмотрим дальше. Что из прошлого влияет на текущие обстоятельства? Почему вы сейчас находитесь именно вот в таких энергиях? Давайте посмотрим, что здесь позиции прошлого. Ну, во-первых, в позиции прошлого, опять же таки, вот чтобы вы, о чем бы вы ни печалились, о чем бы вы ни грустили, вот здесь карты говорят, вы делаете это совершенно напрасно. Почему? Потому что вам и карты в руки. У вас в позиции прошлого сплошные плюсы. Если вы не преуспели в каком-то деле, значит, оно вам было не надо. Если не выстроились какие-то отношения, то это, опять же таки, не рассматривайте как поражение. Почему? Потому что здесь у вас идет именно способность уладить свои дела за счет прекрасных перспектив в позиции будущего. Это как договориться с самим собой, это как поверить в то, что удача на вашей стороне. И поверить в старший аркан Солнца — это то, что все, что не происходит, все делается к лучшему. То есть это один момент. Если мы с вами говорим с позиции финансов, с позиции ресурсов,
У вас все не так плохо, я бы сказала, даже у вас все очень хорошо, вы просто хотите больше. И поэтому вам нужно время для того, чтобы собрать какую-то сумму, да. То есть, денежки есть, ресурсы есть, но вы хотите большего. Либо сделать новый рывок, и обустроить свой быт, на новом качественном уровне. Вы можете хотеть в карьере также лучшего, большего. То есть здесь возможно продвижение в карьере, и, возможно, уже в позиции прошлого заложена эта возможность на повышение, да, на приобретение. Уже все было неплохо в позиции прошлого, но здесь у вас ожидается еще и рывок, шаг вперед, то есть возможность улучшить свое положение. И, соответственно, вы копите ресурсы для того, чтобы совершить вот тот самый рывок. Дальше давайте посмотрим стучит. Ну, стучит это то, что кто-то будет до вас хотеть достучаться, кто-то захочет дать о себе знать или обратить на себя внимание. Кто это будет? Это будет удача, это будет это будет слава, это будет кайф. Стучится к вам благополучие финансовое, материальное, стучится к вам достаток, стучится к вам зона комфорта. Это когда вы сможете, вы знаете, как говорят, когда вы, долгое время работали на свой имидж, вот та самая классическая фраза, да, когда вы долго работали на свой имидж, а теперь имидж будет работать на вас. То есть это карта материальной выгоды, это карта получения дивидендов, это карта приобретения и благосостояния. Что к вам стучится в дверь? Благополучие. Да, то есть здесь, если мы с вами говорим там о финансовом и жилищном положении, то, во-первых, это благосостояние, это безопасность, это достаток, это процветание, это подходящий момент для каких-то долгосрочных контрактов или крупных покупок. То есть эта карта, как раз смотрите здесь, как все ложится, вот это как раз карта крупных покупок. Если у вас вопрос, состоится ли крупная покупка, да, или, например, стоит ли вкладываться в тот или иной вопрос, ну, с большой долей затраты и средств, карты говорят «да». Здесь, конечно, не нужно забывать то, что все решения вы принимаете сами, и не стоит перекладывать ответственность на карты Таро. Но, тем не менее, карты здесь указывают на такую серьезную долю везения именно в материальном плане, улучшение благосостояния. И, конечно, здесь возможность наслаждаться жизнью, получать кайф от нее. Давайте посмотрим, что гремит. Ну, гремит у нас это зов-призыв, да, какие-то громкие события. А громко будет греметь тишина. Вот это поворот. Удивительное сочетание карт. Когда вы представляете, как? Когда действительно жрица же это молчание, это тишина, это тайна. И здесь громко прозвучит какая-то тайна. Возможно, она раскроется. Возможно, тот, кто долго молчал, даст о себе знать, выйдет на связь. Здесь вы можете получить доступ к какой-то очень важной для вас информации, которая ранее была недоступна. И это будет буквально, ну, знаете, как вот как гром среди ясного неба, буквально. То есть здесь мы с вами видим указание на некую даму, возможно, это даже практик, эзотерик, который, может быть, донесет до вас какую-то информацию. Эта карта, если говорить о поле, то это может карта сигнифицировать женщину, да, и здесь может получиться такая ситуация, что, знаете, как вот потихоньку знаете, я бы сказала так, долго-долго, потихоньку накапливалась какая-то информация, да, и тут она выходит, наружу. И это будет, еще раз говорю, как, просто как, гром среди ясного неба. Возможно, вы предчувствовали какие-то изменения. В этом случае ваше предчувствие, ваша интуиция, она оправдается. То есть те события, которые вы, вот вам кажется, что они могут произойти, по этой карте они могут произойти и могут даже очень громко прозвучать, да.
Разрешение какой-то ситуации. Давайте посмотрим, какая ситуация может разрешиться. Касаться она будет императора, значимого человека в вашей жизни, того, кто делает, на кого вы делаете ставку. То есть здесь явно речь идет, это может касаться и партнера, может касаться... Мгм. Но здесь интересная тема. Давайте о волшебстве поговорим, о магии. Во-первых, вы можете узнать, например, что на вашего партнера магичит, да, то есть что кто-то здесь обращался к практику, например, конкурент, да, соперница может магичить на вашего партнера. Дальше вы можете сами выложить расклад на партнера, общий или личный, и узнать информацию о нем. И это может быть как гром среди ясного неба. Что вы узнаете? Что какой доступ к какой информации о партнере вы получите? Вы узнаете то, что ему сейчас не очень сладко, что человек может переживать, чувствовать себя некомфортно, может жалеть о событиях, которые произошли ранее в ваших с ним отношениях. Давайте посмотрим, чего касается сожаления. Ну, то, что вы могли бросить ему вызов, вы могли поставить его на выбор, а он мог этот вызов не принять. Да? Сожаление о чем? Об упущенной какой-то возможности значимой. У кого-то здесь мог проходить развод, и человек сожалеет об этом, расторжение отношений, выход из долгосрочных отношений. А, Речь может идти об этом. То есть о партнере тайна будет раскрыта, вы узнаете то, что он очень сожалеет, то, что он вас потерял. То есть вот эта тема может прозвучать. Дальше давайте посмотрим, на пороге стоит кто и с чем. Так, туз пентаклей, закрывающая карта в раскладе. Феерично, просто манифик, просто абсолютно идеальная ситуация. Кто и с чем на пороге стоит? Стоит на пороге удача, джекпот. Сорвать джекпот, выиграть в лотерею, выиграть спор, выиграть какую-то сложную ситуацию, оказаться в ней победителем, получить доступ к ресурсам. То есть здесь все, вот все, что вы хотите, оно обязательно исполнится. Почему? Тузы второго шанса. То есть вы получите шанс на реализацию любых своих возможностей. Это и материальное благополучие, это и открытие дорог по всем фронтам жизни, это изобилие, это карта, которая говорит, что вам легко и просто будут даваться все вещи, то есть то, что раньше было нерешаемым, это мощнейшая, совершенно эзотерическая карта, которая говорит о том, что все дороги открыты, вы решите все, что захотите, и получите все то, чего вы желали. Это не только финансов, это не только приобретения, материальные блага, но это еще и удача в жизни, в том числе, конечно же, и в личной тоже.